Таю, я Андрій Бахілов, і це програма Наше здоров'я. Сьогодні в програмі. Чому Міжнародний центр торакальної хірургії знаходиться саме в Кіровограді? Які унікальні операції проводять медики Кіровоградської лікарні Святого Луки? Епідемія туберкульозу в Україні триває. Що треба знати, щоб не захворіти на цю хворобу? Що таке торакальна хірургія? Багато з нас не зовсім вірно розуміють цей термін. Наскільки вона важлива і чим займаються таракальні хірурги? Про мы поговорим в наступном сюжете с одним из найкращих фахивцев в нашем регионе. Григорь Николаевич, не все наши зрители представляют, что такое таракальная хирургия. Расскажите, пожалуйста, о своей специальности. Ну, название таракальной хирургии, оно от слова торакс, это в переводе грудь. Поэтому она, эта хирургия называется грудная хирургия, таракальная хирургия. Но ну, по латыни это вот так, грудная хирургия в переводе таракальная хирургия. Грудная хирургия, она занимается всеми теми вопросами и органами, которые находятся в грудной клетке. Вот есть абдоминальная хирургия от слова «абдоменс» – это то, что в животе, а то, что в грудной клетке – это таракальная хирургия. Многие путают, там, называют нас по-разному «тараканная» и другие такие выражения. Однако правильно она называется «торакальная хирургия» от слова «торакс». А когда появилась таракальная хирургия в Кировограде? Кировоград, он своеобразный такой город. Я и люблю его за то, что очень много передовых методик и передового того, чего появилось на территории нашего еще российского государства, советского государства. Кировоград всегда был в лидерах. Впервые вот что-то новое появлялось, и один из первых был наш город Кировоград. Точно так же вышло из таракальной хирургии. Буквально на зародыш этой хирургии первые операции были произведены доктором Хмельницким. Доктор Хмельницкий был главным врачом, вот ныне, э, сейчас это вторая больница, второй роддом его называют, возле э, ЖД вокзала. Вот. Там работал э, доктор Хмельницкий, главным врачом, хирургом. Это был кандидат наук на то время. Он приехал с фронта и возглавил это лечебное заведение. Это была первая областная больница у нас на территории нашего города и нашего региона. И вот он был э, как бы пионером в тараканной хирургии. Э, потом у него э, работал такой э, Василь Факич Савченко. Это один из моих учителей, доктора Хмельницкого, я не знал только по литературе. Вот Василь Факича Савченко я уже знал. И Василь Факич Савченко прошел один из первых курсов по тараканной хирургии и сердечно-сосудистой хирургии. И вот он оперировал на легких, оперировал на пищеводе, оперировал на сердце в операции на сердце они начинались у нас на Украине вместе с Самосовым. Вот после Василия Факича у него были очень талантливые ученики Кондратенко Ленид Петрович Лунтовский Витольд Алексеевич. Вот те, которые уже учили меня. И <плёк> <плёк> вот эти плеяда такая хирургов талантливых знаменитых хирургов. Вот мне посчастливилось учиться у них этой хирургии. И с 82 -го года я работаю в Кировограде, в, в, работал в областной больнице и вот учился у этих людей. Расскажите, пожалуйста, о вашем личном вкладе в таракальную хирургию, в развитие таракальной хирургии. Таракальная хирургия сложная. Вообще я отношусь к любой хирургии с точки зрения, что простой хирургии не бывает. Поэтому ну, среди них еще выделяются вот более сложные моменты или сложные ситуации. Вот одна из таких хирургий – это таракальная хирургия. Почему? Потому что мы имеем э, дело с крупными сосудами, с такими жизненно важными органами. И во время операции любая огрешность, любая оплошность, которая происходит во время операции, она может стоить жизни человеку. Поэтому это такая очень тщательная щепетильная хирургия. И вот э, с момента э, ее познания, с 1982 -го года, я все время старался вникать очень детально и старался ее изучать, эту хирургию, очень тщательно, не допуская никаких промашек. Вот. И вместе с тем есть вещи, которые делают все таракальные хирурги. Это обычные операции на легких, это обычные операции на пищеводе, на верхних отделах желудка, на органах средостения. Вот, на сердце. Но есть такие вещи, которые я разработал самостоятельно, в стенах еще областной больницы я это начинал, а вот в стенах лекарни Святого Луки я это продолжаю, и есть эксклюзивные такие моменты, которые э, занимаемся только мы. К этому относится эта э, имплантация э, трансмедиастинальная, внеплевральная, внебрюшинная, миокардиальных электродов и подключение к ним стимуляторов. Именно стимуляция левого желудочка сердца, что эксклюзивно практически во всем мире мало кто этим занимается. Лечение пищевода, пластические операции на пищеводе, лечение охолозии пищевода, моя кандидатская диссертация, ту, которую я защитил, и она получила признание. Лечение бронхиальной астмы совершенно исключительно для тех больных, которые гормонозависимые, которым уже никто не, пом не может помочь. И э, лечебные заведения иногда даже отказывают таким больным. Вот мы беремся за такие сложные трудные ситуации. Операции на трахеи, операции пластические, перестройка при различных вариантах стенозов, опухолей. И все такое проще. Вот вот эти такие эксклюзивные моменты, они не широко распространены даже на Украине, не широко распространены на Западе. И вот те люди, которые этими вещами занимаются, мы хорошо знаем друг друга, делимся э, опытом, делимся своими знаниями и теми и удачами, и неудачами, которые нас постигают на этом трудном пути. Как вы попали э, к нам в больницу и с какой проблемой? Ну, Маша же... ну... в грудях. Дуже очень кашлял и поехал сюда, в Кировой в лікарню. Святого Луки Ацимус. сказали, что у меня там хвороба, то щоб что я, якщо хочу, вылечиться, я на операцію. я не согласился и ляг на операцию. Как вы себя чувствуете в послеоперационном периоде? После операции очень добрый тут не. Я... Я никогда не надеялся, что я за 6 меня делали в субботу в операции, а сегодня пятница. Я настолько завтра, что я, я не верю в это чудо. Серьезно, я очень благодарен лекарам. Очень благодарен. Григорий Николаевич, но ведь сердце тоже находится в грудной клетке. Занимаетесь ли вы хирургией сердца? Ну, такой сложный вопрос, в общем-то, я начал бы из истории этого вопроса. А почему из истории? Я уже сказал, что Василий Факич Савченко один из первых у нас в нашей стране начал оперировать на сердце. И таких операций в нашем отделении, в таракальном отделении областной больницы, было выполнено довольно много. Он оперировал детей, врожденные пороки, оперировал взрослых людей. У меня недавно была на приеме женщина, которая еще была 35 лет назад оперирована Васильфа Факичем Савченко и чувствует себя вполне удовлетворительно. Была операция на сердце, комиссуротомия. Но потом развитие хирургии сердца в нашей области затормозилось. Почему? Потому что наука пошла вперед, и э, не всегда технически было возможно выполнить операцию без дополнительного оборудования. Вот это оборудование в нашем э, регионе, оно так и не закуплено. Мы надеемся на то, что все-таки будут закуплены АИКи, будут закуплены специальные приспособления для того, чтобы мы могли выполнять операции на сердце. Но в настоящее время это невозможно, делать большие открытые операции на сердце. Но, однако мы оперируем, продолжаем операции на сердце, те, которые доступны, они называются на закрытом сердце. Это операции электрокардиостимуляции специальными методиками, те, которые мы разработали. Это абляции, лечение аритмий. И э, очень хорошо и эффективно к нам приезжает Карпенко Юрий Иванович Залевский, Валерий Павлович с Киева. И они делают эти операции больные, очень благодарны, потому что жменья таблеток, те, которые они употребляли их до этого, после этой операции уже не присутствуют. И они себе свободно, нормально живут. Вот. Операции малоинвазивные, те, которые... Вот я разработал совершенно новую методику – перикардиоскопии. Уже на последних конгрессах было доложено в Европе и в России перикардиоскопия, которая сейчас актуальна. Это эндоскопическая операция на перикарде, сумка сердца. И, в общем-то, очень эффективно и актуально вот пользуется сейчас моей методикой не только в нашей стране, а и в других странах. В последнее время на слуху э, Европейская школа таракальных хирургов. Как получилось, что это происходит в Кировограде? Существует Ассоциация таракальных хирургов Европы, и эта ассоциация каждый год собирает конгрессы по таракальной хирургии. Эти, на этих конгрессах рассматриваются все те вопросы, которые необходимы для наших больных, для наших хирургов и для тех людей, которые работают в данной отрасли. Что происходит на этих конгрессах? Последние данные, разработки, которые произошли за последний год. Мы делимся друг с другом, стоит эту методику применять, не стоит применять, какие результаты этой методики, что эффективно, что может быть не применять, потому что результаты не очень хорошие. Вот на этих конгрессах все это обсуждается. Посещая эти конгрессы в Европе, я видел, что очень мало таракальных хирургов с Восточной Европы. Ну, это постсоветское пространство, мы его называем. Нас там называют Восточная Европа, а мы его называем постсоветское пространство. Поэтому я обратился к руководителям ассоциации, к директору школы таракальных хирургов, которые проходят в Европе и учат там специальности этой в Париже и Анталии. Обратился с тем предложением, чтобы организовать такую же школу только для русскоязычных таракальных хирургов. Те люди, которые не знают языка. Те люди, которые не имеют материальных таких финансов, чтобы поехать на европейскую школу, потому что взнос на этой школе стоит около 600 долларов и 600 евро. Это не по карману каждому. Дорога туда-сюда, проживание в гостиницах и все. Поэтому, разговаривая с своими коллегами, я э, организовал ассоциацию таракальных хирургов Украины. И вот эта ассоциация таракальных хирургов Украины, она поставила перед собой цель. Все то, что знает Европа, должны знать мы. Но так как ограниченные возможности, языковый барьер, финансовые возможности, то мы пошли по другому пути. Мы попросили спикеров, те, которые читают эти темы в Европе, попросили спикеров, чтобы они приезжали сюда, обеспечили синхронным переводом. И вот у нас в Кировограде собирается общество тараканных хирургов, и, между прочим, приезжают не только с Украины, а приезжают со всего постсоветского пространства, и из Новосибирска, из Сахалина из Узбекистана, из Туркменистана приезжают эти люди и получают те знания, которые актуальны на сегодняшний день, которые рассматриваются в этом году в Европе, которые вот волнуют тех людей, которые работают в таракальной хирургии. Почему именно в Кировограде? Потому что благодаря, конечно, Сергею Николаевичу Ларину и Николаенко Андрею Ивановичу, а я к ним пришел с таким предложением, что вот есть такая проблема у вот, таракальной хирургии, есть вот необходимость этого всего сделать. Но однако не хватает финансирования. И вот это финансирование, первый шаг сделал Сергей Николаевич Ларин. Он сказал, что да, это очень полезное дело, и необходимо его сдвинуть с места. Не секрет, что в материально-технической базе наша страна, к сожалению, отстает от Европы. Как происходит все это в области медицины? Мы шагаем э, параллельно Европе. Почему? Потому что все-таки те методики и те э, методы лечения, они тоже имеют место у нас, что имеют у них. Единственное, ну, то что если это у них развито в каждом городе, то у нас оно имеет место только в определенных каких-то центрах, в определенных местах, в определенных городах. То есть вот эта неравномерность и есть наша отсталость. А фактично, якщо розібратися, то те, що в Європі, те ж саме фактично у нас. Чи знаєте ви що, 5 хвилин сміху щодня знижують рівень гормонів напруги та посилюють імунну систему? Ефективність працездатності людини стає більшою в 10 разів, якщо її хвалити, та в сім раз знижується, якщо її постійно критикувати. 5 хвилин співів в душі щодня покращує кровообіг в усьому організмі, нормалізує артеріальний тиск та серцевий ритм. У людей, які регулярно займаються сексом, на 30% вищий імунітет. В їх крові більша кількість імуноглобуліна А. Під час статевого акту розслаблюються легені, а глибоке дихання в момент оргазму суттєво збагачує кров киснем. 40 50 хвилин плавання в басейні щодня запорука успішної профілактики остеохондрозу. Наявність 10 друзів у однієї людини здатна зробити її щасливою. Тож, живіть позитивно, це дуже корисно для вашого здоров'я. Всім відомо, що паління це шкідливо для здоров'я. Але в чому конкретно? Результати досліджень доводять, що люди, що палять, в 20 разів частіше хворіють на рак. Розпалена цигарка виділяє більш як 40 канцерогенних речовин, що є збудниками ракових пухлин. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожний п'ятий в світі помирає від табакокоріння. У жінок, які палять, викидні трапляються 2-3 рази частіше, ніж у тих, що не палять. З 205 людей, що помирають від інфаркту у віці до 44 років, лише два не є курці. Достатньо випалити 40 цигарок поспіль, і це може завершитись літальним ісходом для курця. В Україні продовжується епідемія туберкульозу. Це захворювання специфічно і е, в певній мірі залежить від нас, захворіємо ми чи не захворіємо. А якщо вже трапилось так, що захворіли, то е, наскільки ми відповідально поставимося до лікування, тому що при нормальному, адекватному лікуванні є дуже багато шансів, що можна вилікувати повністю цю недугу. Які є нюанси цієї хвороби і її лікування, ми дізнаємось у головного лікаря обласного протитуберкульозного диспансеру. Юрій Вікторович, як ви можете описати ситуацію, який стан стосовно захворюваності на туберкульоз на Кіровоградщині зараз? Заболіваємось туберкульозом в Кіровоградській області нескільки вище, ніж в середньому по Україні. Ми маємо шістий показатель по заболіваємості. Ну, хочу відмітити, що за останні п'ять років тенденція до зниження як в Україні в цілому, так і в Кіровоградській області дуже существенна. Навіть по області темпи зниження нескільки вище, ніж Республики в целом. Пик заболеваемости был в 2005 году. Начиная с 2006 года постепенно наметилась тенденция к снижению заболеваемости. Максимальные сроки снижения были в 2008, 2009, 2010 годах. В целом за 5 лет заболеваемость туберкулезом в Кировоградской области снизилась больше, чем на 20% смертность от туберкулеза за эти же годы почти на 30%. В 2012 году темпы снижения несколько замен... замедлились по сравнению с предыдущими годами, но тем не менее снижение отмечается. Яка динамика на сегодняшний час э, стосовно занадобных выпадков? Чи вчасно звертаются до вас пациенты? Мы отслеживаем такую ситуацию. Хочу сказать, что запущенных форм туберкулеза в структуре заболеваемости меньше половины. Ну, по нашей области это около 37%, по Украине в целом 42% в структуре выявленных форм. То есть большинство больных все-таки выявляется или при профилактических осмотрах, или выявляется в незапущенных формах, что облегчает диагностику, лечение и перспективы на выздоровление таких больных. А какие есть возможности лечения? В Кировоградской области есть целая сеть специализированных противотуберкулезных учреждений. Самая основная у нас областная туберкулезная больница, которая находится в в селе Ивана Благодатна, рядом бывший санаторий Лесная Поляна, есть сеть диспансеров противотуберкулезных в Александрии, наш областной диспансер. То есть, по количеству стационарных коек мы вполне обеспечены для того, чтобы оказать квалифицированную специализированную помощь больным туберкулезом. Что касается наличия препаратов, на сегодняшний день мы полностью обеспечены всеми необходимыми противотуберкулезными препаратами, которые мы получаем централизовано за деньги государственного бюджета. То есть на сегодняшний день созданы абсолютно все условия для того, чтобы можно было полноценно лечиться. Другое дело во многом зависит от настроя желания самих пациентов лечиться, потому что этот процесс длительный, минимальные сроки лечения от 6 месяцев и при некоторых формах туберкулеза эти сроки могут растянуться до двух лет. Но это абсолютно не значит, что пациенты должны 6 месяцев или там год находиться в стационаре. Да? То есть начинается сначала стационарный этап лечения, затем продолжается санаторный, амбулаторный этап. Но период лечения минимально 6 месяцев. Можливости лікування туберкулеза, насколько на сегодняшний день они на высоком уровне? Туберкулез – инфекционное заболевание. Источником заражения чаще всего является больной человек. Но хочу сказать, что для взрослых процесс Заболевания во многом связаны не от первичного контакта с больным человеком. То есть, возможно, когда-то и был контакт, и в организме человека уже есть возбудитель туберкулеза у взрослых, имеется в виду. Но это абсолютно не значит, что человек должен заболеть. То есть, до тех пор, пока иммунитет человека нормальный, пока защитные силы справляются, заболевания никогда не разовьются. И только при наличии каких-то факторов, которые угнетают иммунитет или снижаются защитные силы, болезнь может активизироваться и развиться. Но такими факторами могут быть как факторы социальные, так и медицинские факторы. Да, то есть наличие каких-то сопутствующих заболеваний, которые способствуют снижению иммунитета, различных. Это и сахарный диабет, это и хронические различные заболевания, это и заболевания, которые требуют применения препаратов, снижающих иммунитет, допустим, глюкокортикоиды. Ну и самый большой, конечно, бич нашего времени, то, что ведет снижения иммунитета это вич инфекция вот на фоне этих заболеваний туберкулез может проявиться и развиться в организме ну и социальные факторы которые тоже ведут к снижению иммунитета и косвенно влияют это конечно неустроенный образ жизни злоупотребление алкоголем наркотики неустроенный образ жизни несбалансированное питание, то есть очень-очень экологические факторы тоже немаловажно. То есть в комплексе, когда возникает несколько таких причин, болезнь может развиться. А до этого человек может быть абсолютно здоровым, даже будучи уже инфицированным возбудителем туберкулеза. Для того, чтобы излечиться, на сегодняшний день есть все возможности. И мы говорим, что болезнь, да, болезнь сложная, болезнь тяжелая, но она абсолютно излечена, если она выявляется своевременно, если пациенты соблюдают режим лечения, если соблюдают сроки лечения, потому что после начальных даже проявлений, начав курс лечения, человек может чувствовать себя абсолютно здоровым, хотя болезнь еще в организме существует. И многие прекращают досрочно курс лечения, что в свою очередь может привести к к обострению заболевания или к рецидивам. Поэтому сроки должны быть выдержаны, схемы лечения должны быть выдержаны. Мы видим, что больные, если лечатся от обычного туберкулеза, то процент выздоровления больше 90%. Другое дело, что появились новые формы туберкулеза сейчас, так называемый химиорезистентный туберкулез, то есть это такие формы, которые устойчивы к действию привычных, обычных противотуберкулезных препаратов. И другая форма туберкулеза, которая развивается на фоне ВИЧ-инфекции, так называемый ВИЧ-ассоциированный туберкулез. Вот эти формы туберкулеза лечить значительно сложнее, дольше, и эффективность их лечения значительно ниже, чем обычного туберкулеза. На базе облтуб-диспансера работает 4 цифровых передвижных флюорографа который обслуживает население области. И в данной комнате сосредоточены рабочие места врачей-рентгенологов с этих передвижек. Ну вот, после того, как флюорограф проработает в районе, привозится информация в виде цифровых флюорограмм, сливается в компьютер рабочего места врача, и тут уже врач читает эти снимочки. Далее отдаем ответы для дальнейшей работы с контрольниками уже на районах. Яка мета в принципі, лікування? Чи можливе повне одужання? І взагалі у нас прийнято туберкульозу і людей, які хворіють. Чи виправдано це? Туберкульоз таке которое чаще всего розвивається без характерних симптомів. тобто немає специфічних симптомів для цього заболівання. Подмаска яких інших заболівань може протікати. Тобто, які ранні симптоми? Какая-то слабость, может быть э, небольшое повышение температуры, субфибрилитет, э, покашливание. То есть такие симптомы, которые могут быть и при простудных заболеваниях. И чаще всего это может не вызывать обеспокоенности пациента, и люди не обращаются за медицинской помощью. И только в процессе уже развития этого заболевания, когда появляются серьезные симптомы, возможно, даже осложнения уже какие-то появляются. Такие как травохаркания, стойкие навязчивые кашель, резкое снижение массы тела, стойкая температура, потливость по ночам. То есть вот такие симптомы интоксикации они уже вызывают беспокойство. Поэтому в плане выявления и диагностики туберкулеза важно не то, что когда почувствует человек уже какие-то симптомы и надо обращаться, и причем обращаться надо не к фтизиатру сначала, да, то есть общая сеть задача общей сети выявить. А уже специалисты-фтизиатры установят диагноз, туберкулез ли это или какое-то другое заболевание. А вот для нас очень важно выявление больных еще на тех стадиях, когда симптомы, может быть, совершенно не проявляются. То есть это при прохождении профилактических осмотров. Поэтому важность профилактических осмотров на сегодняшний день это остается актуальной проблемой. Мы все-таки требуем, настаиваем, рекомендуем людям проходить периодически один раз в год, для некоторых категорий один раз в два года, проходить профилактические и рентгенологические обследования. Это флюорографические исследования, рентгенологические и так далее. Даже если абсолютно нет никаких симптомов. И мы видим, что вот именно даже при проведении профилактических осмотров без симптомов выявляется больше половины больных. И если даже действительно человек работает работает где-то на такой работе, которая требует периодического прохождения профосмотра, а большинство людей работают или не работают, и длительно не обращаются за медицинской помощью, тем не менее, все равно прохождение профилактических осмотров это обязательная процедура, которую надо проходить. Тепер ви отримали ще трохи інформації, що треба робити для того, щоб зберегти своє здоров'я. Пишіть нам свої питання, надсилайте ваші смс і до зустрічі наступного тижня.